Так, мы уже сели. Санна сидит, Таня там одна сидит, к ней сейчас подсадят Ярика. Аштура. Вот это вот плохо, то что на него вот так снимать. Я не знаю, видно меня? Вот Артур. Привет. Привет, Артур. Я, по-моему, 2 раза нажала. Да, я 2 раза нажала. Вот 2 раза она записывает. Ну да. 2 раза нажала. Я безумно рада. Я знаю. Мы сейчас будем ехать в Днепр. Ты можешь снимать и туда смотреть. Типа, Да. снимаешь. Я раскусила механизм. Нам ехать часов 8-7, только туда. Вот. Мы будем снимать, пока будем ехать. Ну, я думаю, смысла снимать Мариуполь нет. Ну, нет, у нас тут перед нами будет сидеть водитель вместо Вова. Строгать. Знаешь, потом просто посмотрит это. Ну, если блевать, то вот так. Давай покажем, Настя. Так. Нас сейчас выгонят с автобуса. Тупая, Дань. Тань, ты не тупая. Ты почти отличница. Все, мы в Париже. Ну, мы поехали. Там, где Танин дом. Анин дом. Когда хочу быть в компании, но меня изгоняют. Что меня снимать? Мне кажется, мне вся шаурма перевернулась. Знаешь, положила без пакета. Я в пленку завернула и в пакет. Не, я в пленки пленку дома прям нет. вот так. Я хотела еще фольгу завернуть, но у меня фольги не было. А я ее даже не подогревала, понимаешь? Не, я пожарила. Не, я такая решила это. Да ладно, какая разница. Все равно остынет. Не, ну это так-то да. Что у тебя в шаурме? Майонез, кетчуп. Рецепт шаурмы записываем. Кетчуп, огурцы, помидоры, вяленая грудка, жареная грудка и капуста. И все. Вот это Лаваш. У нас с Аней уже животы болят. Мы хотим кушать. Аня шавуху кушает. Сейчас, Подожди. Фокуса нету, фокус. Сними меня. Передаю привет Евгению Сергеевичу. Ой, Владимировичу. И Сергеевичу тоже. А чё? Да он любит, ой. Когда я шаурму ела, говорит, ты такая там смешная. Я такая, Все, классно. Теперь пусть только попробует себе на стенку видео не добавить. передаю привет Евгению Владимировичу. Да все равно вырежем, давай. Я уже сказала, все, склеишь кусок. Ага, конечно. Тяжелая работа монтажеры, монтажника. Кем я работаю? Никем. В смысле не кем? Я видеоблогер. Кушаешь бананчик. Такая стрёмная будет на вкус. Я шучу. Я буду первый раз кушать тоже. Саша меня подогнала. Я спонсор. Я буду Ой, пробовать. трясет. предлагала. 150. Ты хочешь нахуй, сказала я. Что-то еще вокруг. Мне не трястись так сильно, пожалуйста. Ладно, вырежешь эту Будем часть. следовать инструкции. Штат. Округ. Лызны. Настя, вылезай. А я вылезаю. Вот это, да? Да. Лысны. Что Давай, дальше? полностью. Булькне молоко. И съешь. Классно. Что ты врешь, Настя? Маникюр снимаю. Там фокуса нет. Конченые камеры у кого-то тут, да, Саша? Да. Ию, мы приехали. Ну У нас ничего. остановка, нам еще ехать где-то часа 2,5-3, где-то так. Мне кажется, больше часа. Что, они никто заправки лоб не видел, А вдруг? А что? Да ничего. Так хожу всегда. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Тут кто-то спит у нас. Едем до Днепра, осталось 28 километров уже. Так что скоро будем. Сложно что-то.
Мы будем смотреть экскурсию с базара. Клево, да, видно? Listen to the sound of thunder rolling in the soul down under. Far beneath the skin it rumbles. Step to the step of the drum that rolls inside. О, я видос снимаю, ребята. Ты тупая. Сколько раз за этот видос ты уже сказала, что я тупая? Считайте, напишите в Тупая, комментарии. тупая. Напишите в комментарии. Не окей. Pussy so sweet, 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 pussy so Мы в пузатой хате. Сейчас будем кушать, да, Сын? Как? Она врет. Что Газаева? Помыла ручки? Delicious. Дивіться, що воно всього не подали. Оце капустка, оце кукурудза, оце масло Надеюсь, в этом слышно. і огірочок. Мені теж таке подали. Ще компотик та хліб. Бачиш, як я напила компот у звару тут. Да. Не помню. Если. Можешь мне? Много? Она много, да, выпила? Нет. А, Она выпила немного. Она выпила и выплюнула обратно. да, помню. Яна. Яна, привет. Какая Передаем тебе привет. Ну, А Яна. вдруг она не смотрит? Она смотрит, она Яна? спрашивает, когда новый влог. Передаем привет организатору. Ясно. А вы немножечко утопили даже с нами не поехали. Да. Там рука жирная. Мне там пузо вывалилось, но это не страшно. Я предполагаю, что это огурец соленый. Мясо. Ладно, попробуй, скажи, как тебе. Камера садится уже просто. В смысле, как садится? В прямом. Motherfucker is on, lips now I'm flipping his palm. You gon' fuck with the song, I said this phone, I'm flipping his palm. Sometimes I wanna go to bed, just screaming I'm stoned again. Now everything can just like a flip when I'm strong, I forget I'm off the lyrics like who gives a fuck? The way your body just blow kicks to me, I like danger, that way it's a mystery. I'ma like it that you get mad shit for free. I rock roll, be in that ecstasy, I'm making little keys. Как чудесно, боже. Вот вы знаете, вот этой вот моде, эй, снимай меня, я тоже знаю. А колготках сетка. Вот я тоже знаю. Вот они их берут. Я таких нет. Странная А потом заставит это видео вставить. Два человека идут в этих колготках. Сейчас приближу. Подойди, но там мелко такая. Да, вот это мусор. Кошмар. Саша, это ты. Нет, это девочки мусор. Девочки, ну что вы мусорите? Она упала нечаянно. Поднимитесь. Мне надо шаурму. Видите, какой у нас вид? Порыться. Пожалуйста, умоляю. Блондиночка такая красивая. Ага, конечно. Дай мой телефон. Ля, мне повезло, она не про это. Ты что, вчера Будешь хавать, что ли? Remember
Немцы боялись перейти через Днепро, были взорваны все мосты. С этой стороны не было, здесь были немцы. Кстати, между прочим, Вот это вот фонтан Лебедь. Его... Вот это вот фонтан Лебедь. Его струя бьет на 20 метров. Красиво, То, да? что Аня удивила очень. Ой, да, видно, струя. Я прям, честно сказать, офигела. Нормально, я причала, ничего. Ну, мы, Вот там короче... поняшка у нее. Ну, сейчас покажешь. Короче, мы уже сходили в МАК, и сейчас мы тоже вам покажем. Поняшку. Это Алинин подарок. Алина, привет. Привет, Алине. Правда, тут вся картошка перевернулась. Так, что мы там? прости. Ну, я, как всегда, заказала себе картошку среднюю, милкшейк и мой любимый кисло-сладкий соус, который ненавидит Саша. Это горчичный невкусный. А я вообще взяла. Вообще невкусный. Тебе не нравится, да? Я вообще его даже никогда не пробовала. Он ужасный. Не нравится. Аня взяла себе картошку, Алине мил, милкшейк тоже взяла. Мне нужен Макфлури какой-нибудь себе взяла, пакетик. Трубочку с усилиями найденную. Ой, как красиво все было. Вот, и что-то еще. И какой у тебя тут горчичный, да? Да. Только не переверни ничего, пожалуйста. Переворачиваем так. Саня, а ты что взяла? И сейчас мы будем ехать домой. Надеюсь, мы хоть немножко попоем в автобусе, как мы всегда делаем. А то в этот раз мы вообще не пили. Так, что Гречка там не помогла. Саша? Какая гречка? Все, поняла. Давай, показывай, что ты там купила. У Сани, как всегда, у нее Макфлури, это не милкшейк. Средняя картошка. Средняя картошка. Горчичный мой любимый, не как Настя где-то. Дичь. Горчичный вообще для дебилов. Да. Ты киевский не любишь, а у меня киевский дома стоит еще. Я не люблю тоже Обожаю киевский. киевский. Я не знаю, почему Те, люди кто ставит любят киевский, отпишитесь в комментариях. Вердикт вынесен. Мне больше нравится горчичный, чем кисло-сладкий. Мне не понравилось сочетание соленой картошечки с сладким кисло-сладким соусом. Вот. Вот видите, вот это вот горчичный, Это классно. а это на любителя. А ты любитель? А это на любителя горчичный. And we start to dance. Now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say